Вот. Батя пирожок это я дал, а то говорит, не корм, не корм, вот пирожок. Да. Вот за счет его, этих пирожков, что с вами, я и здоровый. На пирожках откормлены, да? Как я хорошо сбрехал, не? Кусай давай, пирожок. Без него это, я тут с голоду, может, точно. Давай, кусай, пробуй пирожок. С чем он там? Скажешь хоть. Попробуй, с чем он там? Морковь. Морковка? О, с морковью. А ну, попробуй с апельсином. С мандарином. Куси мандарин. Для позитивчика. Во. Вот так вот. Откуда я научился? Вот от бати научился. Между прочим, очень хорошо. С пирожком и с мандарином. Ну, капука, ну, афганский мандарин и пирожок. С чем мы там? С морковкой, во. Нормально, с морковкой. Видишь, приятного аппетита дедульке нашему. Дай бог ему здоровья. Да. Все, деда видели, все, он вас поздравил с наступающим Новым годом. Все, будьте здравы, не болейте. Дай бог им здоровиться. Да. Ну, что-нибудь, подшути хоть что-нибудь, скажи еще интересного. Шутки уже ушли давно. Теперь будем жить до лета. Вот летом, если я доживу, значит, точно я вам станцую лезгинку. Да. На костылях. Так, ну все, будьте еще все здравы. С наступающим Новым годом всех. Да, с наступающим Новым годом. Все, вот батёк, все. Сколько ему лет? 83 года, спрашивайте. Вот все. Все, пускай будет кушать, не отвлекаем, дай бог ему здоровья крепкого. И хорошего аппетита. Доживу. Доживешь. Значит, с Новым годом уже будьте у меня еще, так что. Все. Да, лучше бы каждый год и все. Жили. Один поздравлял с Новым годом один год вам. А почему один год? А зачем год? Если я один год проживу, значит, я уже надеюсь, что я год уже. А зачем их два, три? А эхо. Не, да, будет год, будет пища. Да. А на следующий опять год даю. Опять год. И крепкий год. Да, высокотный год в этом году. Так, ну ладно, будьте все здравы еще раз. Не болейте. Да. Все, молодец. Не болейте. Самое главное, не болейте. Давай, кусай. Во, видите, как он. Орел да и только. Ну а что, всех зубов нет, каждый орел. Ни одного, родные, ни одного. Десном живет лучше, чем зубами. Сколько лет нам? Ну, видите как. Ладно, все. Пускай кушает на здоровье.